Universal Pictures представляет Угадай, кого? «Приключения Вуди и его друзей». Севильский цирюльник. Режиссер Джеймс Калхейн. Производство Уолтер Лэнс. Севильская цирюльня. Фигаро, заведение Фигаро. Интересно, очень интересно. Что это? Зайдите, мы сделаем вам прекрасную прическу. Надо постричься, зайди, мы сделаем изумительную прическу. Прическа капельки. Химическая завивка. Будь патриотом, сделай прическу победитель. Давай, обслуживай клиента. Ушел на тренировку. Скоро вернусь, Джонни. Скоро вернусь. А я вот что сделаю. Я сам постригусь. Зубы-то у меня есть? Так, посмотрим, с чего бы начать. Выгляжу как кинозвезда. Ну чего уселся, павлин? Ты слышишь или нет? Мне надо помыть голову. Ладно, сделаем. Ты что натворил? Я с тебя скальп сниму. Не волнуйтесь, примите успокоительное. Следующий. Чего надо, милок? Постриги и всякое такое, Фигаро. Будет сделано. Сними каску, остолоп. Эй, полегче.
su, Figaro giù, Figaro su. Provo provissimo, come ne sono fatto della città, della città, della città, della città, della città. Ah, bravo piccolo, bravo bravissimo, ah, bravo piccolo, bravo bravissimo, a te fortuna non mancherò. Ah, bravo piccolo, bravo bravissimo, ah, bravo piccolo,